хорошо, у тебя как? Я к тебе по делу. Макс купил все же тебе машину. Да ладно. Новую из салона. Представляешь? И какую же он купил? Я не шучу, но это Peugeot. Hello everyone! Today we're gonna go in a different way. По многочисленным просьбам попробовать все-таки снять обзор на русском языке. Так что добрый день все! Сегодня мы снимем как обзор на русском языке. И сегодня не будет такого, что а что если? А если бы вы хотели это, вы не хотели бы такого, третьего, четвертого? Нет, мы перейдем напрямую к сути. Сегодня мы поговорим о Peugeot. Но нет, подождите, не надо никуда бежать. Этот Peugeot гарантированно интересный. Это прямой конкурент Audi TT и Volkswagen Scirocco. Да, вы не ослышались, прямой конкурент. И если говорить про этот Peugeot, то примите во внимание, что этот Peugeot не был собран сам Peugeot. Этот Peugeot был собран компанией из Австрии Magnus TER. Это та же самая компания, которая занимается сборкой Mercedes-Wagen, G-Wagen, BMW Z4, Toyota Supra, а также Jaguar I-Pace. Так что 100% будьте уверены, эта машина не развалится из-за того, что она была собрана самим Peugeot. Плюс, эта машина выпускалась в лимитированных партиях только в течение пару лет. Так что, пример во внимание, как хорошо она выглядит, как хорошо она едет, это 100% будущая классика. Так что встречайте нашу нынешнюю звезду. Peugeot RCS. Это четырехместный купе от Peugeot. Бремя блестящих автомобилей Peugeot прошлого в последние годы сильно легло на плечи руководителей Peugeot. Их автомобили от компании, которая когда-то прославилась драйвом в вашей жизни. Как вы помните, в последнее время изо всех сил они пытались предложить лучший драйв, который у вас бы был на каждый день. И принимая во внимание, что это Peugeot, и они любят делать изменения, иногда к худшему, а иногда к лучшему, помните те моторы, которые можно было бы уронить из космоса или вылить всю смесь, и они будут дальше работать, или те первоклассные хот-хэтчи или раллийные автомобили. Да, это когда-то были Peugeot. И Peugeot это знала, и это значит, что от RCZ ждали многого. Не зря в 2010 году Peugeot RCZ был объявлен купе года, по мнению журнала Top Gear. А в Top Gear тогда еще работал Джереми Кларксон, и да, именно он делал обзор этой машины. Первый Peugeot RCZ был представлен всему миру на франкфуртском Motor Auto Show в 2007 году. И сразу было понятно, что это хит. И все-таки они решили его создать. В 2009 году опять на франкфуртском Auto Show они предоставили уже конечную модель, которая выйдет в свет. И с 2010 года данная машина начала продаваться. Она продавалась только в течение 5 лет, к сожалению, потому что ее не покупали так часто. Даже если она выглядит интересно, ее не покупали, к сожалению, так часто. За эти 5 лет они выпустили один рестайлинг, то есть первую модель, первую итерацию, это с 2010 по 2014 год, и с 2013 года по 2015 год уже первый рестайлинг данной машины. Peugeot RCZ это первое Peugeot, которое было выпущено Peugeot без никаких нулей в своем наименовании. Это стопроцентный двухместный купе, плюс еще 2 места сзади. Конечно, там не так много места, но в случае чего они у вас там есть. Я, наверное, единственный или нет, если нет, дайте мне знать. Наверное, не единственный человек, который мне нравится, как они создали эту машину. Смотрите на этот дизайн, смотрите на эту крышу, которая вот просто в купеобразная, то есть начинается спереди и заканчивается сзади. Смотрите на этот новый дизайн, конечно, который не похож. Окей, может быть, немножко смахивает на Audi TT, но не настолько. Как она начинается спереди машины и заканчивается сзади, то есть стопроцентное купе. Также мне нравится, как они создали заднее стекло и крышу машины. А они ее сделали, как будто это волны посередине океана. Очень красиво смотрится. Meanwhile. Да.
А теперь, принимая во внимание, что у нас локдаун скоро, и есть такое распоряжение, что нельзя находиться на улице без маски, а у нас есть посторонние зрители в лице полиции, которые остановились недалеко и, наверное, смотрят, что мы будем делать и как мы будем делать. И дай бог, вы меня хорошо слышите. Только я ненавижу этот микрофон. Родео. Что такие? Так что давайте продолжим дальше. Стиль, как они сделали, то есть Peugeot сделал определенно очень хороший стиль. Смотрите сюда, да, то есть фары, как они это были сконструированы, они очень похожи на льва, и включая даже их логотип льва. Но, конечно, наверное, самое плохое, что можно сказать о машине Peugeot, это сам логотип Peugeot. Было мнение, что, даже есть мнение, что Peugeot лучше бы пошла по пути Citroën и выпустила бы сам бренд, где не было бы названия Peugeot, не было бы этого логотипа. И в данном случае машины бы продавались намного лучше. Но, конечно, французы же никого не слушают. Так и живем. Также, если говорить про заднюю часть машины, она также превосходно была сделана. Они добавили тут две выхлопные трубы, которые также добавляют к спортивности данного автомобиля. И также есть отличия спереди и сзади. И можно так сказать, что наши друзья полицейские уехали. В данном случае мы можем продолжить. Данный Peugeot RCZ, он базируется на той же базе, как Peugeot 308 Cabriolet, только есть определенные отличия. Колесная база 2610 мм, она та же, но спереди она более широкая на 44 мм, сзади более широкая, то есть на 63 мм. И если принимать это во внимание вкупе с тем, что как высота машины 1 метр 36 сантиметров, то она очень близко к земле, то и еще широкие шины, то получается, что данная машина это полный комплект спортивности и хорошей управляемости на всех возможных дорогах. Еще один важный момент. Даже если это та же самая платформа, но эта машина на 74 килограмма легче, чем Peugeot 308 Cabriolet. Меньше веса, больше силы, лучшая управляемость. Хорошая машина. И возвращаемся к колесам. У нас 18 колеса, которые ставились по всей линейке данной машины. И одна проблема, которая я изначально думал, что это не проблема. Если читаешь в интернете даже на Дроме, данная машина имеет 140 мм клиренса. Хотя только что я говорил с владельцем, и говорят, что они пиздят. И очень сильно пиздят, потому что, извините за мой французский, только из-за того, что, скорее всего, не знаю, зависит от накачки шин, как ты их накачиваешь, и машина становится много выше. В большинстве случаев будет все-таки проблема парковать данную машину в городе, если даже есть высокий бордюр. Так что примите это во внимание, то в обратном случае вы будете чиркать и передней части, и задней части, и также днищем. Там 14 написано сантиметров, скорее всего там 12, так же как у Audi A5 Cabrio. Необычная особенность, которая только что-то вылезла. Для того, чтобы комфортно ездить на машине, на Peugeot RCZ, вам нужно всегда накачивать передние шины больше, чем задние. То есть машина будет примерно так, ну, не всегда нормально, да, вот примерно так она будет сидеть. И в данном случае у вас будет комфортное как управление данной машиной. И давайте поговорим о моторах. Данная машина, как странно бы ни звучало, это не дизельный мотор, это бензиновый мотор. И эти машины выпускались с 3 бензиновыми моторами и 2 дизельными. Бензиновые моторы выпускались с 154 лошадиной силы, 197 лошадиной силы и 266 лошадиной силы. Дизельные 161 сила, но только разница в том 320 и 340 ньютон-метров. Здесь у нас 154 лошадиные силы и 240 ньютон-метров. То есть ньютон-метров как-то достаточно для того, чтобы сдвинуть машину с места и не чувствовать каких-то, как будто чего-то не хватает. Этот мотор в конце будет жрать около 8,5 литров в комбинированном употреблении, то есть в городе и на хайвее. Все. Теперь давайте послушаем, как звучит мотор. Погазуй пару раз.
Спасибо. А если говорить про багажник, кстати, как он открывается? Где кнопка? Этот владелец сейчас это прикалывается надо мной. А, правильно? 2,000 years later. Сюда? Eventually. Да, блин, да вы издеваетесь. Вот они такие, блин, французы. Эта эмблема, нафига она есть? Просто нажмите на нее, блин, сделайте нормально, ёшкин-мошкин. И давайте поговорим насчет багажника. Багажник прикольный. У него 307 литров свободного места, и он сделан в квадратной форме, то есть очень вместительный багажник. Здесь электроскейтборд, то есть поместился, как вы видите по видео, также 2 шлема и еще огромное всего там это в конце, как вы видите, то есть реально места очень-очень много. Также, как вы слышали, при открытии багажника и закрытии багажника опоры звучат очень-очень прикольно, то есть и работают правильно. Не похоже на Peugeot, но работают правильно. Если опустить задние сиденья и принимая во внимание, что здесь именно как купе на 4 места, задние сиденья опускаются 50 на 50, то у вас появляется место на 750 литров. То есть еще больше барахла, чем тут есть, можно туда запихнуть. А также я забыл очень важный как момент. Задний спойлер. Это как пипиську показать. Гоняешь по городу и показываешь, что у тебя в машине есть спойлер. Укажите мне, сколько машин имеют такую возможность? Не так много, если так подумать. Но Peugeot RCZ имеет данную возможность. А теперь давайте посмотрим интерьер. Во-первых, к сожалению, на этой машине нет бесключевого доступа, но нафига он нужен сейчас на Peugeot? Прикольно бы было быть, но, к сожалению, его нет. Когда открываешь двери, у тебя безрамные двери, что добавляет дополнительной роскоши купе стилю машины. И если говорить про внутренности, как видите, сразу сел. Так, первое ощущение, это реально первый раз, когда я сажусь внутрь. Достаточно прикольно, то есть это видно, что они похожи или они даже являются спортивными сиденьями, потому что есть опора тут, то есть справа и слева, то есть держат тебя очень хорошо при езде, как я понимаю. Есть возможность, конечно, мануальная. Блин, не могли они сделать для первой версии, да, то есть автоматическое управление, они сделали мануально. Есть возможность управлять вверх или вниз. Это прикольно, принимая во внимание, что это купе, и крыша уходит прямо вниз и вырезает, чертовой матери, одну часть твоей головы, то в данном случае это хорошо, что ты имеешь управление, то есть по высоте. Также есть возможность управлять, конечно же, крутилкой, как в простом Peugeot 308, управлять вверх и вниз, то есть задней спинки сиденья. Также, я не уверен, но есть плюс. Вы можете также откинуться до конца, и у вас, блин, просто огромнейший вагон места спереди. Конечно, сзади места нифига нету, но спереди у вас реально вагон места. Я 1,85 м, и, как видите, реально можно очень хорошо как растянуться, да, можно очень хорошо сесть в эту машину. Или можно немножко спереди подвинуться, и опять очень хорошо и очень много места. Также есть один плюс. Руль можно регулировать вверх-вниз, а также телескопически, то есть внутрь и назад. Я всегда люблю как выезжать с рулем очень высоко поднятым. Здесь, конечно, это он слишком высоко, можно его немножко опустить, но прикольно. И, конечно, многострадальный Circus Incognito. Как бы зайти сзади Peugeot RCZ? Как вы видите, я как-то смог.
Сижу сзади меня. 1,85 м. Конечно, мне надо вот так откинуться. Блин, честно, хрен поймешь. Моя голова тут... Даже не этой, как я вам... Помните, я вам говорил, что мне нравится, как они сделали, как будто это волны морские. А фига, наверное. Потому что сзади, наверное, только дети могут. И то очень, наверное, корявые дети. Честно, чтобы вы понимали, задний диван в 2,5, скорее всего, раз уже, чем переднее сиденье. То есть сзади, скорее всего, просто свое барахло держать и все. Но в самом плохом случае, если надо, то можно. Но только не на длительных поездках. И интересная особенность. Нынешний владелец говорит, что у него уже выработался рефлекс, и, видимо, это рефлекс владельцев Peugeot RCZ. Если кто-то хочет сесть сзади, он просто автоматически свою как ладонь ставит сзади головы данного человека, чтобы тот просто не ударился, как я, когда зашел, сел сзади переднего сиденья. Весело, в общем. У нас тут 6-ступенчатая Tiptronic коробка передач, то есть есть возможность поездить в мануальном режиме не только в автоматическом, окей, но только здесь это одно сцепление. То есть и надо менять масло, то есть как же и в других машинах раз в 45-50 тысяч километров. Как вы видите, у водителя, у переднего пассажира есть огромная, скажем так, трэш-бин, или как это, для мусора. То есть здесь реально очень много вещей можно поместить. Что мне сильно вот нравится в Peugeot RCZ, это в том, что как они обустроили переднюю консоль, так же как это выглядит передняя приборка. Везде кожа, то есть реально вот везде кожа, тут кожа, да, тут кожа, чтобы вы не почувствовали, что вот действительно тут кожа, здесь кожа, то есть везде кожа, даже руль кожаный. Мне даже нравится, как этот руль выглядит, он реально выглядит прикольно, если так подумать. Ну, кроме вот этого, в остальном руль действительно прикольный. Даже есть надпись RCZ. Конечно, есть и фиговый пластик, как вы видите тут, да. Это реально, то есть очень тугой пластик. Тут тугой пластик. Видимо, тут не хватило, да. Тут у нас тугой пластик. Здесь типа вставка под алюминий. Скорее всего, является алюминий. Не уверен. Скорее всего, это пластик под алюминий, но смотрится красиво. Здесь тугой пластик. Здесь тугой пластик, здесь тугой пластик. То есть, если так подумать, машина не обошлась без приключений. Можно сказать, что это комбинирование кожи, тугого пластика, да, и алюминия. Кстати, очень прикольно смотрится вот данная коробка по смене передач. Это реально алюминий. Красиво. Также есть подоконник, который можно регулировать по высоте, но он какой-то мануальный, и я еще не разобрался, как сделать так, чтобы вернуть обратно его хорошо. А, нет, разобрался. Так что можно регулировать подоконник, как ты хочешь. Но будьте внимательны, а то будет болеть палец. Внутри у нас идет маленькое место для хранения. Так себе я бы сказал, но оно есть. Для маленьких вещей это хорошо. Также вот еще так можно регулировать подоконник. А если говорить про печаточный отдел, то он маленький. Он пипец какой маленький. Как вы видите, здесь много барахла, и она очень маленькая. Аналог часов. Очень прикольно, кстати, смотрится. Очень подкатывает, как Bentley, вот туда. Но реально красиво. Вот Peugeot, вот именно тут вы сделали красиво. У вас также есть двухзонный климат-контроль. То есть у вас есть офигительный кокпит, то есть реально он выглядит прикольно. То есть я бы был бы очень рад на своей машине иметь вот такой кокпит. Маленький компьютер есть посередине, который дает определенные данные по машине, сколько километров, то есть и сколько оборотов, температура, также сколько бензина осталось. Еще маленький компьютер там, который выпускает другую информацию. У машины есть круиз-контроль, также есть спид-лимитер, как вы видите. На машине есть Bluetooth, и вы можете как управлять ею вот с помощью этого рычага. Неясно, почему они не сделали просто, как и для нормальных машин, прямо тут на руле. Как вы видите, здесь руль просто мертвый, нифига нету.
но они переключили вот все управления вот по этому рычагу. Красиво смотрятся вот педали, они металлические и добавляют дополнительного шарма к машине. По сиденьям. Качество материала еще прикольное, потому что, смотрите, машине 140 тысяч километров. Машину покупали новый из салона. И даже после 140 тысяч километров, принимая во внимание, что когда ты садишься ровно через эту боковину, то есть она еще держится, она сидит на высоте. То есть качество прикольное, то есть пены. К сожалению, не могу то же самое сказать про качество материала, потому что после 140 тысяч километров оно выглядит, как сказать, не самым лучшим образом. Ведь уже это скобки, то есть надо и чистить, и, может быть, новую, то есть новый материал брать и ставить. Все одно но. Каждый раз, когда ты заходишь через эту часть и садишься на это сиденье, ты ударяешь подошвой вот в эту часть. И за 10 лет, как вы видите, ударяя в эту подошву, то есть оно просто к чертовой матери, все, убито. Чтобы поменять вот эту резиночку, которая очень важна, конечно, в машине, и она действительно нужно поменять, это дополнительные 240 евро. На Кипре, не знаю, как в другом месте, но это на Кипре. Плохо, честно, плохо, потому что вот они как бы другое более-менее сделали хорошо, а тут как-то облажали. Peugeot RCZ не подвергался краш-тестам Euro NCAP, но он основан на той же платформе, что и последний Peugeot 308, получивший 5-звездочный рейтинг в 2009 году. Есть 4 подушки безопасности, ABS-системы экстренного торможения и датчики давления в шинах как стандарт. Передний и задний бампер усиленный, кабина держится довольно хорошо. Так, делаем второй круг, потому что один раз у меня камера отвалилась, второй раз упал микрофон, то есть сделаем второй круг. В данном случае, что могу сказать вам про Peugeot RCZ? Во-первых, сиденья очень прикольные, потому что они регулируются в высоте, можно сесть очень низко к земле, и это прикольно, то есть чувствуешь себя в спортивной машине. Плюс опоры справа и слева держат меня очень хорошо в сиденье. Это очень важно. Дальше, насчет suspension или ходовой части. Ходовая часть, она окей. Не самая хорошая, конечно. Самая хорошая ходовая часть или самая хорошо настраиваемая — это в Peugeot RCZ на 200 лошадиных сил, 197, конечно, и 266 лошадиных сил. Там они полностью переработали данную подвеску, и она намного лучше, то есть обрабатывает все движения и неровности. Это также отрабатывает, но она намного жестче, и ты чувствуешь все-таки неровности дороги, если они есть, или какие-то ямы. Стекла заднего вида. Оно огромное, и это прикольно, потому что ты видишь все, что творится сзади, из-за того, как они построили задние стекла. Но из-за него это забирает из твоего угла обзора, и ты можешь не видеть так хорошо вот в этой части издалека. Плюс есть еще один минус. Вот эти A-pillar, да, вот эти части машины, когда ты хочешь сделать поворот, или выходишь из поворота, или хочешь поехать направо и налево, они огромные. И из-за того, что они огромные, они кушают большую часть твоего обзора. То есть ты теряешь очень огромную часть обзора. Но как-то обратите внимание, как я захожу сейчас в этот поворот, и как хорошо машина держит этот поворот. Очень хорошо. Даже если подвеска не так хорошо настроена, как на 200 сил, то она хорошо ведет себя. Тормоза хорошие. Но есть один минус насчет коробки передач. Из-за того, что это, видимо, Tiptronic. Что если ты хочешь ускориться быстро, нажимаешь на педаль газа, реально машина задирает обороты на 3-4 тысячи. Но оно не двигается так быстро. И еще один минус: машина не сразу отпускает, то есть обороты. Как вы слышите сейчас, обороты еще подняты. То есть машина считает, что я хочу куда-то ускориться. Для этого мне нужно нажать тормоз, чтобы машина
подумала, в большинстве случаев, если ты ускоряешься, то он держит ту же самую передачу, которую, как он использовал для твоего ускорения. Он ее не сбрасывает сразу. То есть Tiptronic, но, к сожалению, это Peugeot Tiptronic. Не самый хороший Tiptronic из всех. Видел намного лучше. Насчет другого, могу сказать, что машина окей. То есть для вождения, для определенного экспириенса это прикольно. То есть это прикольный экспириенс, это классно знать, что у тебя есть спорткар, даже если от Peugeot, но он есть. И по-любому у тебя будет определенное, скажем так, желание, хорошее желание выйти на улицу и поездить на такой машине. Спасибо, что вы были со мной. Также не забудьте подписаться и нажать колокольчик, чтобы не пропустить следующие видео. Кстати, отпишите ниже в комментариях, понравился ли вам ревью, стоит ли мне продолжать делать ревью на русском языке, или все-таки на английском было лучше. Ну и, конечно, всем удачи!